Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. С вами Михалыч. Веду свой репортаж с берегов Черного моря. Очень солидный отель. Здесь я уже почти неделю нахожусь. И хочу показать вам барбекю-комплексы, которые здесь находятся. Это вот внизу и там вот наверху. Они идентичны. В принципе, то же самое. И хочу просто обзорчик небольшой сделать, показать, как он выглядит, из чего он сделан, плюсы и минусы. Погнали! Давайте с плюсов, которые здесь есть в этом барбекю-комплексе. Самый большой плюс – это то, что вы купили, то есть заплатили деньги, вам привезли, буквально за 10 минут собрали его, потому что собирать тут особо нечего, все из готовых бетонных плит. И вы сразу же, в принципе, после сборки можете готовить шашлык. Наверное, это... ладно, это не единственный его плюс. Я уж прям совсем, опускаю. Смотрите, еще здесь две полочки есть. Можно положить сюда сетку барбекюшную, там шампура, кочережки. В общем, дров наложить. Главное, чтобы у вас здесь вода не собиралась. Видите, здесь неправильно рассчитали уровень пола. И вся вода как раз в угол туда собирается. Тут вот после дождей видно, что здесь сухо, там мокро. То есть уклончик не сделали. Вот, можно дрова туда складывать. Здесь есть небольшой разделочный столик. Вот, видите, во что это все превращается, если нету финишного, декоративного покрытия, то есть или кафеля, или гранита. Все это пропитывается влажностью там или жиром от шашлыков. Еще какие тут плюсы. В принципе, наверное, и все плюсы. А теперь поговорим. Может, это мое, конечно, субъективное мнение про минусы. Мне, как печнику, хочется побольше их здесь найти. Вернее, плюсов поменьше, минусов побольше. Ладно, как я вижу, так я и буду рассказывать. Теперь, друзья, какие основные минусы? Основное, не будем говорить про конструкцию, это и так понятно, что кирпичная гораздо лучше. Какие минусы? Цена. Цена вопроса, друзья. Вот такой вот бетонный мангальчик вам обойдется примерно 100 тысяч рублей. Может быть, 70, может, найдете и дешевле. Примерно около сотни. Что можно на 100 тысяч купить? Можно купить супер кирпич. Из этого супер кирпича собрать самому мангал с шириной портала метр. У вас будет внутри огнеупорный кирпич, снаружи облицовочный. Будет вся конструкция служить вам очень долго. И вам, и вашим детям, и внукам останется. Во-вторых, этот, ящик, он не нужен здесь. Зачем вкладывать деньги в барбекю-комплекс из кирпича, если вы сюда вставляете этот железный ящик? Поставьте его здесь, этот железный ящик на кирпичике или просто на ножках и жарьте себе шашлыки. Не вкладывайте деньги в это. То есть производители, они не заботятся о потребителе на самом деле. Им наплевать, как человек будет жарить здесь мясо. Плоское, под дно мангала плоский, то есть угли здесь наложишь, все будет сюда высыпаться, надо здесь еще что-то придумывать человеку. Это одно. То есть такой металлический ящик придумали клиенты, сами, заказчики, и туда его вставили. Глубина. Глубина тоже здесь за счет этого ящика где-то сантиметров 40, наверное, под шампур. Это стандартные классические размеры.
Что в кирпичном барбекю вы получаете? Чаша из огнеупорных кирпичей, без всякого железного ящика, без колосников. У вас будет возможность сделать 2 высоты перестановки под шампур, возможность устанавливать решетки, в общем, сетку барбекюшную ставить, любые варианты. Здесь у вас горит костер, здесь вы жарите шашлыки. Ну, я имею в виду в кирпичном. В этом варианте здесь костер уже негде будет. Даже если вы 2 шампура положите сюда, вот здесь костер, у вас здесь шашлык сгорит. Также в кирпичном барбекю комплексе в проекте предусмотрено освещение. С любой стороны можете поставить лампочка. Там все это указано. Она не сгорит, не расплавится. 2-я высота подвешивания. Подвес поставить, там можно будет на крючках вешать, что-то прикоптить даже. Ну и, конечно, долговечность. То есть эта конструкция мало эксплуатировалась. Ну, вы уже видите, как она потрескалась. И со временем этот бетон все лопнет, потому что не рассчитан на это. Бетон не рассчитан на такие температуры. Бетон выдерживает 700 градусов, но многократно, то есть динамические перепады на него плохо отражаются на бетоне. То есть расширяется, сужается, расширяется, сужается, и он разрушается. То есть шамотная основа, да, шамотное ядро, оно более приспособлено к тому, чтобы выдерживать все эти термодинамические перегрузки. Ну, сейчас давайте перейдем наверх, посмотрим 2-й мангальчик. Ну, а пока иду, посмотрите, какая здесь шикарная природа. Середина апреля. Тепло. Солнышко светит. Ну и вот 2-й это барбекюшка. 2-я. Да, он чуть поменьше. По ящику видно. Ну, не намного. В принципе, меньше. А может, даже и такой же. Он, конечно, разрушился немножко сильнее. Здесь уже явные трещины пошли по бетону. Вот эта часть лопнула. Ну, остальное все то же самое. Так что вот, друзья, не вкладывайте деньги во временное. Вкладывайте их в постоянное. Поэтому, если вы потратите эти деньги, смотрите, он, во-первых, со временем у вас разрушится, и ничего у вас не останется. Поэтому советую вам на эти деньги купить кирпич и самому собрать барбекю-комплекс, выбрать цвет кирпича, выбрать проект. Тем более проект вообще рассчитан на самостоятельную сборку. Ну, понятно, вам придется потратить, может быть, даже недели 3 на сборку, но зато у вас будет именно настоящий барбекю-комплекс. Настоящий. Пожалуйста, переходите на мой сайт mangalyplamya.ru. Там вы найдете проект, который соответствует вашим предпочтениям кулинарным. И есть еще проекты с печками под казан, там, с духовками, с коптилками. Ну, а я с вами на этом прощаюсь. Всем желаю здоровья, успехов в делах. Пока.